201 синий Лиас 02 545. Уважаемые пассажиры, вас обслуживает коллектив второго автобусного парка. Автобус следует по маршруту номер 201 до конечной остановки 14-й микрорайон Маринского парка. Следующая остановка – станция метро Люблинов. Лиас 160 718. Два 290 на 228. Работник парка. Вышел из автобуса.
02 246 на 201. Че, уже второй колбак пустили? Улица, дом 58. Следующая остановка Цыганская улица, дом 1. Внимание! Автобус начинает движение. Во избежание падения держитесь за поручни. Когда-нибудь я засниму. В любом случае, если все получится, то я заеду к тебе. Уважаемые пассажиры, не отвлекайте водителя Ну. во время Я говорю, это на газ проходу дать. Ну, попробуй. Воскресную лечится дать. Воскресной песня называется. Ты, наверное, зализываешь. Ну ладно, давай, я сейчас домой. Сейчас отдохну, а потом еще с Максом на спортзал. На 2 570 на 201.